Салима Хушим! Сегодня мы с тобой пройдем тему тәуелдік жалғау. Притяжательное окончание. Тәуелдік жалғау. Зачем оно нам нужно? Для чего мы его используем? Тәуелдік жалғау нужен нам, когда мы хотим сказать, что с каким-то человеком мы имеем связь, либо какой-то предмет принадлежит нам. Вот к этому предмету или человеку мы добавляем тәуелдік жалғау. Сперва ознакомимся с местоимениями, которые используют тәуелдік жалғау. Смотрите, слово «минен» переводится как «мой», «моя», «моё». Дальше, во втором лице слово «синен» переводится как «твой», «твоя», «твоё». Дальше, уважительный «сізден» переводится как «ваш», «ваша», «ваша». Дальше, слово «оның» переводится как «его», ее. Дальше рассмотрим местоимение в множественном числе. Слово безден. Безден переводится как наш, наша, наша. Дальше в множественном числе слово, во втором лице множественном числе слово сендерден переводится как ваш, ваша, ваша. Дальше и уважительное слово сиздерден. И последнее слово оларден переводится как их. Теперь ознакомимся с окончаниями. В первом лице слова «минын», когда мы говорим речь о себе, да, какой предмет принадлежит нам, мы добавляем к этому предмету окончание «м», «м». Окончание «м» мы добавляем, если слова заканчиваются на гласные. Например, «это моя мама», «бол минын анам». Видите, слово «она» заканчивается на гласные, и мы добавляем гласное окончание «анам». Дальше. Окончание «м» добавляем, если слова заканчиваются на согласные. Например, «это мой друг», «бол минен досым». Видите, слово «дос» заканчивается на букву «с», она согласная, поэтому мы добавляем окончание «м». «Бол минен досым». Теперь слово «синен». Когда слово «синен», мы добавляем окончание «н». Окончание «н» мы добавляем, если слова заканчиваются на гласные. Окончание «н» добавляем, если слова заканчиваются на согласные. Например, как слово «анан», «досын», «кілтін» – ключи, твои ключи, «кілтін», «сенің кілтін». Арғарай. Уважительное слово «сіздің» у нас имеет 4 окончания. Окончание «ныз-ныз», которое добавляется после гласных, и окончание «нс», которое добавляется после согласных. Дальше слово «онын» в третьем лице. Когда мы говорим «его», «ее» вещь, мы добавляем окончание первое «с», если слова заканчиваются на гласные, если слова заканчиваются на согласные. Например, «оның кілті», «оның досы». Дальше слово «бездін». «Бездін» имеет 4 окончания также. Это окончание «мыз», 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 «мыз». «Мыз», «мыз» добавляется после гласных, «мыз», «мыз» добавляется после согласных. И ознакомимся с окончанием «сендерден». Слово «ваш», «ваша». Слово «сендерден» сперва к слову добавляется көптік жалғау, потом уже окончание во втором лице. Это окончание «н», және «н». Например, ваши дети. Сендерден бала – это ребенок. Мы добавляем окончание көптік жалғау балалар, выходит слово дети, и добавляем окончание «н». Балаларын. Дальше. Слово сіздерден. Также сперва добавляем к слову көптік жалғау, потом уже окончание «нс». Например, сіздерден мектептер. Видите, на слово мектеп добавляем окончание «тер», көптік жалғау, мектептеріңіз. Сіздердің мектептеріңіз. И последнее слово олардың. Так же, как в первом лице слово «оның» добавляется окончание «с», «э». Оның оқушысы. Так, хорошо. Теперь посмотрим на примеры. Примеры. Смотрите, в казахском языке, если слова заканчиваются на эти буквы «к», «х», «п», с добавлением гласной буквы, эти буквы меняются на парные «г», «г», «б». Например,
Минен кизиком. Слово вот моя очередь. Видите? Кизик заканчивается на букву К с добавлением гласное окончание М. Оно меняется на букву Г. Минен кизиком. Дальше. Синен окулахым. Окулы. Твоя, твой учебник. Окулы заканчивается на букву К и с добавлением гласное окончание ан. Оно меняется на букву Г. Синен окулыгын. Дальше. Сіздің сыныбыңыз. Ваш класс. Смотрите. Сынып заканчивается на букву П с добавлением гласное окончание ыныз. Оно меняется на букву Б. Сіздің сыныбыңыз. Дальше. Оның кітабы. Кітап заканчивается на букву П с добавлением гласное окончание. Оно меняется на букву Б. Оның кітабы. Ее книга. Теперь рассмотрим примеры в множественном числе. Слово біздің. Біздің үйіміз. Наш дом. Смотрим, смотрите. Слова заканчиваются на согласные, поэтому добавляется окончание «эміз». Біздің үйіміз. Дальше. Сендердің көшелерін. Смотрите, слово сендердің, ваш. Вот, көше – это улица. Смотрите, сперва добавляем көптік жалғау, көшелер, потом уже окончание во втором лице. Сендердің көшелерін, ваша улица. Дальше. Сіздердің көліктеріңіз, ваша машина. Дальше, смотрите, на слово көйлек мы сперва добавляем окончание тер, көптік жалғау, потом уже окончание во втором лице уважительный, энес. Сіздердің көліктеріңіз. Ваши машины. Дальше. Олардың атасы. Их дедушка. На слово ата, так как она заканчивается, смотрим на последнее слово, она заканчивается на гласные, и добавляем окончание с. Олардың атасы. Также не забываем про твердый слог и мягкий слог. Если слова заканчиваются на твердый слог, вот, например, окулык, видите, добавляется твердое окончание. Если слова заканчиваются на мягкий слог, как слово е, добавляется мягкое окончание м. Так, мы так закончили объяснение.